Шалом, правоверные! С вами вновь ваш верный слуга и моя новая рубрика «Бесполезные советы в лесу». Допустим, вы выбрались в лес за грибами и вдруг обнаружили, что забыли репеллент от комаров. Что в этом случае делать? Есть один прекрасный дедовский способ, о котором я вам сейчас расскажу. Для этого нам потребуется кусочек какой-нибудь тряпочки, салфетка, может быть даже туалетная бумага. Подойдет все, что хорошо впитывает влагу. И муравейник. Все дело в том, что муравьиная кислота, которая является оружием муравьев, имеет весьма резкий запах, когда она в большом количестве. А комары очень боятся всяких резких запахов, эфирных масел и прочей лабуды. Итак, нам нужно всего лишь немножечко разворошить муравейничек. Уверяю вас, вреда это не нанесет муравьям. Они очень быстро его починят. Сильно не надо ворошить. Просто чтобы они поняли, что здесь где-то опасность. И кладем эту тряпочку прямо на муравейник. Сейчас они на нее заползут и начнут неистово жалить. Сейчас осень, муравьи, конечно, не так активны, но минут 10 будет достаточно. Хотя сейчас комаров нету, это видео я снял просто как бесполезный совет. Конечно, летом я покажу, как реально действует этот способ, когда будут комары. И если взять эту тряпочку, пропитанную ядом муравьиным, но она вот уже сейчас имеет запах такой кислотный, и потом просто обтираешься ей лицо, руки, открытые места. Если сделать длинненькую тряпочку в виде шарфа, можно и завязать, тогда вообще ни одна кровососущая живность не нападет. Да. Ну вот такой вот способ. Надеюсь, кому-то пригодится. А я пойду разводить костер, ставить лагерь. Прошел небольшой дождик. Я довольно неплохо промок. И в случае, когда лес довольно сырой, всегда спасает хвойные растения. Все дело в том, что они довольно-таки маслянистые и плохо пропускают влагу. Поэтому для растопки лучше всего использовать именно хвойные растения, будь то сосна или елка. Вот сейчас я наломаю вот этих тонких веточек и из них буду делать растопку. А непосредственно для самого запала нам потребуется береста. Не нужно пытаться там что-то ножом отковырять. Березка сама даст то, что у нее лишнее. Дело в том, что у березы кора не растет. И она
по мере взросления просто трескается. А под ней вырастает новое. Вот.